В маленькой деревне на краю густого леса жила девочка по имени Аня. Ей было всего 9 лет, но она уже умела готовить, стирать и ухаживать за собой. Люди в деревне часто удивлялись, почему она живет одна. На вопросы она отвечала просто: «Мама рядом, она в колодце». Все думали, что это детская фантазия. Но каждый вечер Аня действительно шла к старому, заброшенному колодцу за деревней, несла туда миску супа, кусок хлеба и яблоко. Она садилась на камень, аккуратно стучала по деревянному кругу крышки и шептала: «Мама, я уже принесла тебе еду». Звук воды внизу будто отвечал ей тихим эхом. Так проходили дни. Никто не знал, что на самом деле случилось несколько месяцев назад. Когда-то в деревне жил богатый человек, господин Лебедев. Он купил землю, построил особняк и нанял многих крестьян работать на него. Среди них была мать Ани, Мария. Добрая, тихая женщина, которая растила дочь одна. Лебедев часто приходил к ним с подарками, приносил сладости, книги, красивые ленточки для волос. Все думали, что он просто помогает вдове. Но однажды Мария пропала. Люди говорили, что она сбежала в город. Аня же никому не поверила. В ту ночь она слышала громкий крик, потом всплеск воды. Прошло время. Девочка все чаще приходила к колодцу. Иногда ей казалось, что она слышит мамины шаги или тихое дыхание под землей. Она верила, что мама жива, просто не может выбраться. Но однажды все изменилось. В деревню вернулся Лебедев, теперь уже миллионер. Он уехал в город, разбогател и решил построить на месте старого колодца загородный дом. Когда рабочие начали разбирать старые камни, Аня выбежала из дома и закричала: «Не трогайте, там моя мама». Все замерли. Лебедев попытался успокоить девочку, но она не слушала. Тогда один из рабочих, из любопытства, опустил фонарь в колодец. Через несколько секунд он побледнел. На дне колодца лежали кости. Полиция приехала уже через час. Расследование длилось недолго. Следы указывали прямо на Лебедева. Его лицо стало мертвенно-бледным, когда ему предъявили доказательства. Он признался, в ту ночь Мария отказала ему, сказала, что не хочет его денег и не позволит ему прикасаться к дочери. В гневе он толкнул ее, и женщина упала в колодец. Чтобы скрыть преступление, он закрыл колодец тяжелой крышкой и уехал. Когда все открылось, деревня долго не могла прийти в себя. Аня стояла возле колодца и смотрела в пустоту. Слезы не шли, только тихо шептала: «Я же знала, что ты здесь, мама, я знала». С тех пор она больше не приносила еду, не стучала по крышке. Колодец закрыли каменной плитой и поставили крест. Через год Аня уехала в город. Говорят, она выросла и стала художницей. На всех ее картинах одно и то же: маленькая девочка в белом платье стоит у колодца и держит в руках миску супа. Люди, видя эти картины, чувствуют тревогу и грусть, хотя не всегда понимают почему. Аня же знала, иногда даже тишина воды может хранить крик, который не забывается.